Ради Хабиров с рабочей поездкой в Бурзянском районе. Расположен Бурзянский район в центральной части Южного Урала, Башкортостана. Почти посередине территории района, с севера на юго-запад, протекает река Белая, по западной его окраине – река Нугуш. Известно, что в недрах Бурзянского района нашли залежи барита, строительного камня, кровельных сланцев, кирпичного сырья, песка, мергеля, доломита, магнезита. Славится район и природными богатствами – лесами, реками, озерами. Здесь расположен Башкирский государственный природный заповедник. Находится на территории района и известная на весь мир пещера Шульганташ, Капова. Башкиры сюда особо не заходили, здесь был табу, да, до революции, да. У них было поверье, что пещеры – это вход в подземный мир, и особо не поощрялось. Было табу, местное население много не ходило. Тоже захоронение еще нашли. Захоронение – это бронзовый век, это ранний бронзовый век. Это какой век нашей эры? Это получается где-то 15 столетий до нашей эры, это где-то получается 3000 лет назад. 3000 лет назад. 3000 лет назад. Это были в основном ритуальные захоронения. Захоронения, в основном черепа и черепа девушек. А что это звучит? Это курай. Отличие наших пещер от европейских, потому что в наших пещерах очень много геометрических фигур. И европейские ученые, французские, считают, что мышление художников здесь было более продвинутым, у них было абстрактное мышление. Они не только рисовали то, что видели, они перерабатывали и превращали это в какие-то формы. Какие версии? Некоторые думают, что это родовое подразделение было, вот эти палки, там сколько человек, там и все такое было. Непонятно. Потому что понятно, что животные, они были тотемными животными, на что охотились, от чего они питались, это и было их, на что они, как говорится, склонялись. А вот нижнее изображение чего это? Это мамонт. Тоже мамонт, да. Тоже мамонт, да. Вот этот левый, эту копию мы там увидим, это называется мамонт-диссидент. Потому что все животные, все пещеры идут справа налево. И почему-то один только мамонт идет слева направо, и поэтому его ученые назвали мамонтом-диссидентом. А вот это что за животное? Лошадь? Это тоже лошадь, да. Тоже лошадь, да. Но это все копии. Здесь все стены были граффити, где-то 120 квадратных поверхностей пещеры, все было граффити, здесь были граффити. Мы за 3 года экспедиции под руководством Эльдара Диамета его расчистили. Это было требование экспертов ЮНЕСКО, в 2014 году здесь были. И буквально за 3 года все это расчистили. И недавно приезжали французские специалисты, посмотрели, говорят, скорее всего, это лучшая вообще реставрационная работа в пещере, которая могла была быть. Систему безопасности тоже, вот эту лестницу, они хорошо прикидали. В принципе, пещера очень сложная, но здесь все обустроено. Большой зал. Сейчас мы здесь находимся. Вот решетка второго этажа. Та часть называется зоной постоянного микроклимата, то есть там всегда были условия, которые позволяли рисунку сохраниться. Здесь они нам тоже были, но в силу переменного климата они исчезли. У нас экскурсия только до зон переменных действий на втором этаже. Маршрут обустроен при помощи нашего Министерства культуры республики. Сюда сегодня очень жесткие нормы, не больше 10 человек туристов. Здесь самые ценные рисунки, здесь недавно обнаружен, дощищен 40 частей рисунок верблюда в этом месте. Он был расчищен экспедицией Бадара в конце 50-х годов. Бадар умер, и он сам приготовил расчистку, потому что когда все толстый слой кальцитов убирают, сама краска тоже портится. Потом она стала затекать, буквально здесь вот протекала. Сейчас почистили. Вот такая расчистка, она рискованная, как бы она постепенно
ведет к утрате краш-слоя. Но там сверху от этих рисунков есть еще рисунки. Мы делали... Да, там даже видно, что Да, мы пробные такие делали эти, и там уже есть краска наверху, и есть другие рисунки. И Виталий Георгиевич говорит, что, несомненно, тут еще, вот эта композиция, это незаконченная. Здесь еще будут рисунки, еще будут новые открытия мирового уровня. И сейчас мы вот вместе с коллегами, биологами, с археологами, мы проводим апробацию новых методов реставрации, чтобы потом его закрыть таким слоем, защитным слоем, чтобы оно не разрушалось. Это очень сложный объект, тут требуются и биологи, климатологи, и микробиологи, гидрологи, гидрохимики, Да, сейчас стереодайверы самоотъявленные, которые... в информационном досье сейчас у нас подключены ученые из Москвы, Петербурга, это Институт археологии, Кунсткамера, Кемерово научный центр, Екатеринбург, Нижний Тагил, ну и там Альтамира. Геннадий Фаритович, куда это мы с вами? Вернее, вы, а мы за вами хвостиком. Мы идем смотреть уникальные картины пещеры Шульганташ. Вот у нас есть такая возможность посмотреть. Мне вот 55 лет, но я ни разу не был здесь. И это была моя мечта. Я хотел это давно посмотреть. Во-первых, это мне надо даже для понимать, что это такое. Вот, поэтому спасибо коллегам, которые дают мне такую возможность. Осторожней, голову. Низкий проход, Голову. соединяется древними голым микроклимата, здание через пещеры, где находится оригинал и мы вошли в зал, который называется купольный. Здесь достаточно влажно. Этот зал подвержен сезонному увлажнению за счет поглощения воды. Зал так назван за куполообразную форму. Не самый высокий зал. Краска это красочный век, то есть это минерал, а цвет железа. Он здесь, Да, в пещере есть, нет, в пещере нет, но в районе пещеры есть. Встречается точно орудийнение, где распространен гетит, который становился рудой для производства этого красителя. Вот мы вошли в зал знаков. Вот нижняя крупная трапеция, выше еще одна трапеция, замок, и под ним тоже какой-то знак. Ученые гадают, что это может быть лошадка, может быть какой-то другой животное, но однозначно пока не могут решить. Целая композиция. Пойдемте туда. В 1971 году, когда тут небольшие пятна обнаружили, начали расчищать и видели целая композиция. Какие здесь особенности? Вот эта часть верблюда была расчищена в 2009 году московскими реставраторами, которые занимаются удалением граффити. И долгое время считалось, что это изображение антропоморфное, то есть задняя часть человека. В 2017 году мы расчистку продолжили. Вот средняя часть верблюда, она перекрыта тонким слоем кальцита. Когда мы его начали удалять, обратили внимание, что под вот этим слоем пористого кальцита, который перекрывает слой плотного кальцита, находится глинистая почва, и под ней течет вода. Что, собственно, и сейчас продолжается. И вот в этой части проступала охра. Здесь рисунок не перекрыт слоем кальцита, поэтому он кажется более таким оранжевым. И, что интересно, изображение тоже не одноцветное, двухцветное. Здесь у него мордочка снизу подведена, и у лошади тоже, обратите внимание, грива проведена черным. И новый рисунок, который когда-нибудь возможно будет открыт, тоже имеет чисто черную полосу. Самое интересное, здесь не просто охра, здесь как бы угольный, да, уголь. Такое ощущение, что как будто вот прожжена краска. Да. Рисунки наносили во время ледникового периода, то есть это самая последняя фаза частичного леденения. По результатам уранториевого датирования, выполненного австрийскими специалистами, ниже лежащие слои кальцита имеют возраст около 34 тысяч лет, на которых сделаны рисунки, а более молодые, которые уже росли поверх рисунка, имеют возраст 15 тысяч лет. То есть вот это вот время, временное окно, когда был сделан рисунок, наверху лежала мерзлота, и вода в пещеру не проходила.
Когда мерзлота стала таять, рисунки стали засекать очень медленно. То есть получался специфический параллельно-шестоватый слой кальцита, который в настоящее время в пещере не растет, который работал как естественный консервант. Поэтому краска очень хорошо здесь сохранилась. А чем же носили эту краску? Это природный пигмент, это минерал гематит. То есть чисто, да. Пальцем. Эудаль нам показывал, как это носилось. Вот именно верблюд нарисован пальцем. Знаете, вот я что думаю? Вот представляете, тот мир. Люди боятся всего. Они же, страшно. Кругом дикие звери, еще, наверное, другие племена. Там, я не знаю, дети умирают, и они вот там еды нет. И вот какой-то тут нашелся, вот у них и сидит, рисует, да? Жан Мальжинес говорит, в мире тогда жило всего 1 миллион человек. Вот в мире. Это было немного людей. И вот эта европейская культура, она была общей от Испании и Франции до вот Уральских гор. И вот те, кто рисовал вот эти рисунки, они имеют отголоски и в Европе. Это общая такая тенденция. Это же упражнение ученых. Огонь, а у них в то время того человека уже огонь же был? Огонь был, да. Они уже могли добавить. Масляными этими лампадами пользовались такими. То есть уже... Масло, да, там фитили вот такими лампами. И, естественно, огнями. Естественно, при огне. Радик Фаридович, если продолжить вашу мысль, представляете, нашелся умник, как вы говорите, который написал, а теперь мы подхватываем эту эстафету и должны сохранить и приумножить. Да. Конечно. А это здесь осуществлялось, это жертвоприношение или что? Ну, там на самом деле более сложная история, как вот археологи говорят. То есть дело в том, что их приносили уже в виде черепов. Да, это были ритуальные захоронения. Ритуальные захоронения. Здесь достаточно связь европейских медицина. Вот здесь вот один из самых первых черепов он открыл. И сейчас на следующий лет, в основном 12-20 лет. В 15 веке на речке Сия вообще стояла почти 100 улиц небольших. Они не использовали, горная речка, и там была самая простейшая улица сделана на выходе. Да, на выходе, да. И там мололи. Температура как сразу здесь. Да, там постоянно температура плюс. Здесь уже оно с перепадами от внешней. Здравствуйте. Это самое ближнее к выходу из пещеры участка культурного слоя. А какие-то предметы быта находили? Это орудие труда, палеолита, отщепа. Радик Фаридович, можно вопрос? После того зала не обманутые ожидания? Нет, конечно. Нет, конечно, у меня очень такие странные ощущения. Вот. Но интересно, что мы прикоснулись к нашим предкам. Видите, как человек, он всегда человек. Ему было невероятно тяжело выживать, но он рисовал. Мысли свои выражал. Да, свою душу, чувства. Вот здесь мышка. Да, просто можете загадывать желания, все желания исполняются. У меня, в принципе, все желания сбылись. А как глава региона? Тоже загадывает желание? Конечно, никому не скажу. А почему здесь сухо? В этой части пещеры действительно сухо. Это особенность этой части пещеры. Сюда довольно мало инфильтрационной воды проникает. И поэтому здесь на камнях можно даже увидеть гипсовые коры, которые растут за счет испарительного насыщения. Вот. Ну вот здесь вот такие вот козырьки. То есть у пещеры в ее геологической истории было несколько эпизодов, когда потолок заполнялся рыхлыми отложениями, а потом гидрологический режим восстанавливался. Потеки, да, получается, вот так вот она Вот это вот кальцит. прорезала. Это кальцит. То есть также можно тут увидеть ниши скалов, вот эти вот такие полукруглые. Это следы течения подземного потока. Вот это вот кусок огромный кальцитовый камень. Но если его распилить, шлифовать, он полосатый, как Вот он. здесь эти вот. То есть это довольно ценный Пытались тащить. поделочный камень. И его где-то с разных Его сторон. откололи. Его откололи из зала перекресток. Вот здесь это западное панно зала рисунка, он называется. Это бизон, большой мамонт, мамонтенок, как он называется в физических книгах, и вот это изображение мамонта, который рассеивается. И еще вот над этим мамонтом, если присмотреться, можно увидеть что-то похожее на антропоморфизм.
Здесь хороший микроклимат, поэтому рисунки более-менее хорошо сохраняются. Здесь сухо и постоянная стабильная температура, то есть 7,2 градуса с колебаниями там буквально 0,1 градуса в течение сезона. Он как? Он, человек дотягивался, да? Рост его позволял? Ну, здесь немножко, в принципе, рост позволял, то есть уровень пола был даже ниже современного, примерно на 30 сантиметров. Это сколько лет получается? Ну, дело в том, что прямых датировок как бы нет. Есть датировки по углям, и есть уранториевые с первого этажа. То есть примерно 17-19 тысяч лет. То есть этих рисунков это верхний палеолит. Это тип какой был человек? Это Homo sapiens sapiens, то есть Это уже Homo современный тип человека был. То есть вот наши предки. Ну, то есть, да, наши предки, которые причем именно антропологически мало чем отличались от нас. По-другому время идет, видно. Оно здесь пролетает, по-моему, да? Да, быстрее, наверное. Здесь 12 изображений всего зафиксировано. Может быть, больше некоторые из них очень плохо видны, как, например, вот это изображение бледного мамонта. В музее он очень ярко был, а здесь его едва видно. Вот он, мамонт-диссидент, который у нас в виде копии распечатан в музее. Это наиболее четкие рисунки. Мамонт, которого иногда называют мамонт, идущий в гору. Лошадка Рюмина. Всего 7 мамонтов, 2 носорога, 2 лошади и вот такой трапециевидный знак. Как сохранить? Просто жалко, Здесь- они Здесь стена сухая, вот видите. 20 тысяч лет простояли, и Да. сейчас... Ну, здесь однозначно поток туристов будет увеличиваться. Вот создание музея, перенос вот этих копий и создание хорошей экспозиции, оно будет, конечно, удовлетворять уже. Европейский опыт есть, но это и регион, район очень большой плюс, это и развитие туризма. Если Урганташ это самый такой объект, который уже притягивает очень много туристов. В год бывает там 35, 40, 45 тысяч туристов. И А угроза есть какая-то? Оля? Вот. Ну, в смысле, есть микробиологическая угроза, то есть как бы тут работает вот коллектив нашего института биологии Финского научного центра РАН, давно занимаются, то есть те колонии, что я показывала, что действительно наша пещера очень населена микроорганизмами разными, причем есть потенциал для открытия новых для науки видов, в частности, впервые в нашей пещере мировая находка, которую мы скоро описываем, так называемые пулфингерсы, субаквальные салактоиды. Это реликтовая популяция сероокисляющих бактерий, живущая в Дальнем озере в пещере. То есть такие формы, они известны в пещерах Америки и Европы, но именно в живом состоянии будут описываться впервые именно из нашей пещеры. Сейчас генетики делают анализ. Но, тем не менее, есть и гидротрофные организмы, которые, опять же, влияют от посещаемости. Пещера очень долго стояла неохраняемая, и сюда был активный занос. И поэтому сейчас абсолютно любой субстрат, который органически появляется в пещере, становится источником ее микробиологического заражения. А краска органическая? Краска неорганическая, то есть это минерал-гематит, но у многих грибов и бактерий есть особенность выделять метаболиты кислые, которые могут растворять кальцит. Вот, в общем-то, климат и самая главная угроза, да? Да, Сейчас, человеку-то отсекли сейчас, слава богу, да? Человек сам. Получается, что туристы заходили свободно, Да, и мы красили, рисовали все. И вот мы сейчас все зачистили, режим такой сделали. Вот эта система лестниц, вот буквально в прошлом году здесь стояли ржавые лестницы, установленные в феврале. Да, мы в феврале поставили. 60 какого? 64 года, да. Да, белорецкой металлургии поставили. Сейчас мы по рекомендации, опять же, эксперта Финовской, все убрали, все из нержавейки, чтобы не было никаких. Наши коллеги приезжают, они восхищаются этим объемом. И величиной рисунков. французских поменьше, да? Да, они очень маленькие. Там высота буквально, максимальная высота, например, Москву там 4 метра. Высота шавы где-то 5 и не больше. Таких объемов нет. Да. Рафик Фаридович, а здесь нужно что-то делать особенное? Здесь? Нет, здесь ничего нельзя делать как раз. Как раз здесь нужно проводить только научные исследования. Исследовать пещеру как человек, как человеческое наследие, как некий уникальный природный памятник. Но сделать здесь ничего нельзя, потому что мы убьем пещеру в этом случае. Поэтому спасибо вот ученым, которые этим плотно занимаются. Понимаете, вот эти картины простояли, скажем, 20 тысяч лет. И если мы за наш период современного человека с его технологиями, с химией и прочее
убьем эти картины, но прощения нам нет. А к этому шло. Поэтому вот, может быть, люди обижаются на нас, что мы закрыли. Ну, опять же, это закрыли для того, чтобы все-таки мы сохранили эти картины для будущих поколений вообще. А для того, чтобы люди могли видеть, все-таки поэтому мы строим музей, мы создаем здесь хорошую туристическую инфраструктуру, мы проводим научные исследования, мы делаем вход, допускаем вход до определенных моментов в эту пещеру, до определенного расстояния. Поэтому, мне кажется, здесь все разумно. Разумно, но мы не закрыли полностью вход, мы закрыли частично, Да, скажем не надо так, да? закрывать. Особо опасные места. И Не особо опасные, да, особо опасные места. Тут есть еще места, которые до конца глубоко не Больше изучены. 40 пещер. Да, и мы закрыли те места, где находятся картины, потому что вот уже по ним все-таки наше такое безрассудное человеческое поведение нанесло ущерб. Вон сколько нам пришлось только граффити ученым отмывать и оттирать. Вот. Кстати, граффити некоторые люди наносили прямо на картины сами. Вот. Ну что ж, на сегодня все, домой. Всё, домой. Спасибо. Спасибо за работу.